Понял? Чуєте, що эта собака чесала, съела, блин, да? Сломала, блин. Да они они перед этим там это кронштейн сломалось. Они кронштейн заварили и все думали, а там на колодник проверили. Тоже народ там, блядь, башка сломала. Даже собака какая там собака сломала. Они вот сейчас стянули его. Новый, так что новый сделали.